Акинфей. Слушай, а я так понимаю, что или Игорь Акинфеев действительно проиграл первую жеребьевку, или все-таки Камличенко выиграл обе, потому что бьют в эти ворота. Или, предположение, Игорь выбрал именно эти ворота, несмотря что за ними болельщики ростовчан, потому что это те самые легендарные ворота. Первый удар. Хорен Байрамян и Игорь Акинфеев. Вот так начинается эта серия. Роман Нагучев, ответь, пожалуйста, на вопрос. Не на это ли намекал Хорен Байрамян? Мне кажется, нет. Это был слишком хитрый план. Я думаю, не на это, но это так классно вяжется с тем, о чем мы говорили буквально 15 минут назад. Как работает магия этих ворот и этих примет 7-летней давности. Представляешь, если действительно Акинфеев выиграл первую жеребьевку, всегда вратари в таких ситуациях выбирают те ворота, за которыми сидят их болельщики. А Акинфеев выбрал ворота, за которыми сидит желтый-синий Ростов. Ты был на том там матче. Все в кубанках. Ты был на том матче. Да мы рыдали на этом матче все. Есть знаменитая фотография твоя, где это у тебя текут слезы. Да, это были слезы, это было искренне. Етимов и против него Пьянич. Первый удар ЦСКА. Пьянич забивает. ЦСКА впереди. И у меня за спиной грохот болельщиков-армейцев. Тут еще огромное количество людей, которые прям специально под Игоря Акинфеева пришли. У них и баннеры, и плакаты, и даже шарфики, посвященные вратарю ЦСКА. Сказали бы нам сразу, что вся эта встреча при 57 тысячах ради того, чтобы мы посмотрели серию пенальти. Но для этого нужна прелюдия. Так просто нельзя пробить пенальти. Магия серии пенальти в том, что ты все это время играешь в изнуряющий футбол, неважно с голами или нет. А потом катарсис. А сейчас Камличенко. Два капитана сейчас. Между ними 11 метров и мяч. Бьет Камличенко. Игорь угадал угол. Но сильный удар. И мяч сюда буквально засосало, как в воронку. 1-1 по реализованным шансам. Но у Ростова уже было два удара. У армейцев удар в запасе. Идет бить Игорь Дивеев. Лучший бомбардир ЦСКА в начале этого сезона. Забивал почти все, что создавал. Если вообще можно говорить о том, что защитник создает. Но это была сенсация. Слушай, посмотри, ростовчане все удары наносят в штангу. Вот в чем, видимо, тоже их план. Байрамян, правда, немножко не рассчитал. У него от штанги, от этой штанги, правая от вратаря, мяч отлетел в поле. А у Камличенко от этой штанги мяч залетел в створ. Бьет Игорь. Ради этого он хромал! Ради этого он хромал! С первого тайма не забивает Игорь Дивеев. Но герой эпизода Рустам Етимов. Шансы подравнялись. 1-1. Если у Игоря было повреждение, то, может... Не стоило? Не стоило. Я не знаю. Это просто предположение. То, чем мы хороши, когда все заканчивается. Как прекрасно сыграл Рустам Етимов. Выручил по-настоящему сейчас. Угадал, вовремя прыгнул, красиво отбил. По-прежнему 1-1. Абсолютное равенство возможностей. И свежий Алексей Сутармин. Вот его предыдущие попытки. Забивает обычно в правый от себя угол. Туда же и бьет! Это знал Игорь Владимирович Акинфеев! Это знал! Это абсолютно лучший вратарь в истории русского футбола. Обалдеть! Конечно, вспомним Извините Уасаев Досаева, но посмотри, что он творит. Я думаю, что надо патентовать еще и руку Акинфеева вместе к ноге. Ты думаешь, он каждую часть тела использует в Лужниках для того, чтобы отбить пенальти? Это такой вратарский челлендж. Я могу сказать, что есть такой термин: вратарь отцепил ногу. Но Акинфеев отцепил руку. Она как будто стала длиннее, чем обычно, чтобы отбить такой удар. Это шикарный момент. Я напомню, что рост Игоря Акинфеева 1,86 сантиметров. Следующий удар. И гол. Это Обликов. И этот гол Обликова уже не отменяется. Снова впереди ЦСКА. Но пока все равно складывается впечатление, что это серия вратарей. Это их битва. Ну тут с левой забил. Тогда с правой не засчитали, с левой считается. Тоже мастер, да, идет бить пенальти левой ногой. Кто готов? Саком.
Сако готов, а Игорь Акинфеев, к нему вообще неприменимо сомнение, готов или нет. Готов всегда. Если Ростов не забивает, а ЦСКА забивает, то это все. Умар Сако. Умар Сако. Все удары у Ростова в правую от вратаря штангу. Что это за система? Ростовчане, потом расскажите. Потом, когда это уже не будет секретом, просто поделитесь, как вы это готовили. Посмотри, все удары в стойку. Какие-то заходят, какие-то нет. Может быть, они, проанализировав действия Игоря Акинфеева, поняли, что ему неудобно прыгать в правую от себя сторону. Либо наоборот. И предложили все удары наносить максимально невыгодно для вратаря ЦСКА. Если ты вспомнишь удар Сутормина, то он тоже был в притирку со штангой. То есть речь идет именно о том, что антропометрически Игорю, возможно, тяжело добрасываться. Да, но так или иначе, 3 удара из 4 были в правую сторону. Посмотрим. Теперь Матвей Кисляк попытается пробить Етимова. Итак. Ох, это было на исполнении. Очень хитро. Низом спокойненько закатывает этот мяч Матвей Кисляк. 3 забитых у ЦСКА. Сейчас нельзя ошибаться Ростову. Максим Осипенко. Ирония в том, что лучший пенальтист Ростова на протяжении нескольких лет идет бить, возможно, решающий пенальти в своем важном, возможно, самом важном матче карьеры. Это вообще драма сейчас всей игры, потому что там в створе сейчас, вот в этом нежно-зеленом одеянии, таком убаюкивающем, находится человек, который знает, что делать против мяча, но не сейчас. Не сейчас, говорит Игорю Акинфееву Максим Осипенко. Мы продолжим. Но у ЦСКА все-таки есть шанс эту серию закрыть. Если. Я следил за футболистами ЦСКА, которые стоят в шеренгу, и они уже планировали прям побежать. Потому что Акинфеев угадывает все углы, и для них как будто это нечто само собой разумеющееся. То, что Акинфеев на пенальти почти бог. Интересно, что Милан Гаич, 5-й удар. Изначально так было определено. Именно Милан Гаич должен будет нанести последний удар в серии. Да, конечно, могло до него и не дойти, но высок был все-таки вероятность предположить, что именно 5-м ударом все и закроется. И выбор игрока для этого 5-го удара для меня несколько неожиданный. Рука. Гаич бьет, Гаич забивает, и ЦСКА становится обладателем Кубка России по футболу сезона 2024-2025 годов. 9-я победа ЦСКА в этом турнире. У нас впереди большая работа над тем, чтобы передать вам атмосферу этого финала. Милан Гаич. Решающий удар. Я думаю, что в любом случае он уже вошел в историю ЦСКА этим ударом. Но Игорь Акинфеев в этой истории живет. Армейцы снова выигрывают кубок в серии пенальти. Делают это уже в 4-й раз в истории. Сначала Амкар 2008, Анжи 2013, Краснодар 2023. 2 раза подряд ЦСКА выигрывает кубковый финал в серии пенальти. Марко Николич выигрывает Кубок России с обоими своими российскими клубами. 21 год Локомотив, 25-й год ЦСКА. Марко Николич — это тренер кубок. Армейцы — обладатели трофея. Спасибо за внимание всем, кто следил за этой игрой. Для вас работали из Лужников комментаторы Роман Нагучев и Роман Трушечкин. Но наша трансляция продолжится. Работает наша студия. Всем огромное спасибо за внимание. Поздравляю вас с окончанием Российского футбольного союза, друзья. Счастливо. А также шоу-момента этой команды. Ощущение, как будто эпоха завершена некая в Ростове. Эпоха Карпина. Да, Сейчас стихи будут, я вижу. Да, я просто прокрутил стих в голове, понял, что в прямом эфире нельзя. Давайте не будем рисковать. Да, на самом деле, действительно, эпоха новая, скорее всего, наступает. И при смене владельца, предположим, Иван Игнатьевич Савиди придет, предположим. Это будет совершенно другая эпоха. То есть заново будет строиться команда, клуб. Просто жалко, что вот такой Ростов,
какие трофей, да? чудовищные усилия потратил, чтобы стать вот таким Ростовом, а он заканчивает. Вдогонку, вот почувствовав эти месяцы пост главного тренера, Джонатан Альба должен продолжить, по-вашему, работать как главный, или он должен составить компанию Карпину, предположительно, в «Динамо»? В игре это момент с пропущенным мячом. Мы видели по повторам, что никто уже высказывал защитнику, что ничего не видел. Как это выглядело из ворот? Ну, в первую очередь, естественно, очень удивились, то, что мячи поменяли, удивительно на все. Для меня, я думаю, для любого вратаря не очень хорошего качества. Он вильнул, да? Ну да. И момент удара, наверное, надо было. Вот как раз мы видим, и Обляков справа. Ты был тот факт, что ты не ожидал от Облякова именно удара справа? Не то, что не ожидал, просто не видел момент удара, он вылетел, но, слава богу, то, что на аварию увидели офсайд, а так, конечно, Ошибка. О чем говорили перед серией пенальти, как не готовились? У вас там такая была летучка с Кафановым на скамейке. Что было? ну, в принципе, на серии спланировали, куда я буду прыгать. С Дивеевым получилось, я ничего не знал, как Обляков поменял, Кисляк поменял, Гаич, он тоже поменял. То есть вы заранее знаете, куда вы будете прыгать? То есть по ситуации уже не стоит работать? Ну, я считаю, что так правильно. Ты как вратарь скажи, в чем эффект Игоря Акинфеева? Я думаю, уверенность, я думаю, наши бьющие подходили, может, это чуть-чуть. Ну, как он это сделал в Супермене? Большой мастер, больше нечего сказать. И вопрос о будущем ростовчан, да, потому что сегодня отметка важная, да, сезон закончился, и не совсем понятно, что будет уже завтра в Ростове. Может быть, ты знаешь что-то по поводу того, как команда будет жить дальше? Мы работаем в плановом режиме, не отвлекаемся на это все. Эта информация уже гуляет где-то 4 месяца, поэтому это не наше дело играть в футбол, тренироваться. Спасибо большое, Рустам Ефимов, голкипер ростовчан. Как бы там ни было, мы поздравляем тебя с серебряной наградой.